Приветствую всех на нашем канале. И в этом видео я хочу вам показать один очень интересный и полезный девайс. Он, кстати, только вчера ко мне приехал. Но вначале небольшая предыстория, чтобы вообще было понятно, о чем идет речь и какой вообще смысл в этом видео. Еще очень давно, можно сказать, в самом начале нашего канала, я снимал видео, где собрал всевозможные конструкции и модификации различных портативных плит и горелок. И тогда делал на них подробный обзор. Мы их сравнивали по характеристикам. Тогда я еще делал такой небольшой тест. Тест вообще примитивный, но хотя бы мы могли благодаря этому тесту понимать, какая горелка там или плита мощнее, какая менее мощная, какая там средняя. В общем, тогда я брал кастрюлю, наливал в нее литр воды. И мы по секундомеру засекали, за сколько на том или ином девайсе этот литр воды закипит. И также мы в тех видео говорили о преимуществах и недостатках разных вот этих вот плит и горелок. И тогда я для себя понял, что есть самый главный такой, самый основной парадокс в этих всех конструкциях. Это компактность и устойчивость. Что я имею в виду? Например, если взять самую популярную квадратную туристическую плиту. У меня, кстати, нет с собой этих всех девайсов, они у меня в другом месте, поэтому я просто буду вставлять картинки, чтобы вам было более понятно. Так вот, если взять для примера вот эту вот самую популярную квадратную плиту портативную, у нее просто шикарная устойчивость, на нее можно поставить даже вот такую вот большую там 6-литровую кастрюлю или даже какой-то там чугунный котелок. Но основной минус — это ее размеры. То есть если мы там, например, едем без машины куда-то там на рыбалку или на природу, или у нас там очень ограничено место, то такую плиту уже, конечно, взять с собой будет очень проблематично. И для примера можно взять, например, вот эти вот микрогорелочки, которые накручиваются на маленькие одноразовые резьбовые баллончики. Они вообще имеют минимальные размеры, то есть в принципе такую горелочку вместе с баллончиком можно положить, грубо говоря, в карман. Но главный минус такой конструкции — это ее неустойчивость. То есть на такую маленькую горелочку мы можем поставить там максимум небольшой какой-то там литровый чайничек для того, чтобы закипятить воду на чай или на кофе. Или вот как у нас есть вот эта кофеварка маленькая. Такую кофеварку можно использовать, но уже какую-то кастрюлю, чтобы приготовить какое-то такое основное блюдо, более серьезное, уже на такой горелочке не приготовишь, потому что она, во-первых, упадет, сломается, никак. И вот такой вот парадокс. То есть в одних конструкциях есть хорошая устойчивость, но нет компактности. В других конструкциях, наоборот, есть компактность, но нет никакой устойчивости. И вот недавно в интернете я наткнулся на такую вот горелку. Я даже не знаю, это назвать горелкой или плитой. В общем, наткнулся на такой вот портативный газовый девайс, в котором этот вот парадокс, можно сказать, развеян полностью. И сейчас я вам его покажу. Это такая вот горелка. Вот, если видно на камеру, модель BRS-99. Вот, BRS-99. Чем она мне понравилась? Давайте откроем и сразу я все покажу. Во-первых, здесь сразу в комплекте идет вот такой вот мягкий, удобный чехол. Да и в принципе тут еще есть чек товарный и какая-то вот тут книжечка. Вот такая книжечка тут. Я так понял, это инструкция в картинках. Но здесь в принципе без инструкции все понятно. Вот такой вот девайс. Сразу напоминает термос. Вообще компактный. Весит немного. и имеет совсем небольшие размеры. То есть вот эту вот
штуку можно просто взять, там, не знаю, пристегнуть к рюкзаку, или вот на туристических рюкзаках по бокам есть такие карманы, куда вставляются бутылки с водой. Вот можно в боковой карман вставили и пошли. Давайте посмотрим, что это такое. Вот снимаем чехол. И у нас вот такая вот штука. Эту бирочку сразу я оторву, чтобы не мешало. Вот такой вот у нас девайс. Компактный. И что он из себя представляет? Здесь у нас есть такая вот крышка. Мы ее открываем. Сейчас уберем тут защитный скотч транспортировочный. Вот мы открываем эту крышку. И здесь у нас вот такая вот система. Немного приподнимаем. Отворачиваем. И в это место, где была вот эта вся система, вставляем баллон. Обычный вот такой вот самый популярный баллон, одноразовый, на 220 грамм. Что интересно, здесь нет никаких, как вот в плитах, никаких нет рычагов, нет никакой тут жесткой фиксации. Здесь вот этот вот коннектор, куда вставляется цанга баллона, он сделан на магните. То есть мы просто вставляем туда баллон, обязательно вот этой прорезью вверх. Тут есть ответная часть, то есть по-другому его просто не вставишь. Вставляем баллон и туда немного так прижимаем его. Все, цанга открывается, газ туда уже поступает. Крышку закрываем. А вот это вот так вот раскрываем. И у нас получается достаточно, давайте вот так покажу. У нас получается достаточно такая крупная и устойчивая плита. Вот смотрите, для примера берем 6-литровую большую кастрюлю, ставим ее сюда и все. То есть, как мы видим, девайс размером с термос позволяет нам установить полноценную большую кастрюлю. Вот это вот основное, что мне больше всего понравилось. Также здесь есть пьезоподжиг. Вот, я уже ее включил. И плавная регулировка. Ну, здесь уже, в принципе, ничего такого сверхъестественного нет, как обычная плита. Регулируем огонь. Больше, меньше, то есть и пьезоподжиг присутствует. Также, что еще мне здесь понравилось? Конструкция самой вот этой вот, как это правильно называется? Короче, конструкция самой вот этой горелки, откуда идет огонь. Если видно на камеру, отверстия, из которых выходит газ, а находятся в середине. То есть вот снаружи, вот здесь снаружи, ничего нет. И это интересное решение, потому как если, например, у нас на рыбалке будет сильный ветер, то этот ветер не будет задувать наше пламя. Потому что снаружи у нас ничего нет, у нас пламя идет из середины. Вот эти отверстия, они находятся в середине все. Это тоже большое преимущество. Но самое основное преимущество — это при маленьких своих компактных размерах сюда можно установить крупную посуду и готовить все, что угодно. И вот именно это меня заинтересовало, когда я увидел в интернете вот эту вот плиту. Ну и, конечно же, по старинке, как и в тех старых видео, сделаем мы небольшой тест. Вот я взял кастрюлю поменьше, налил сюда ровно 1 литр воды.
Сейчас я поставлю камеру поближе, и мы засечем по секундомеру, за сколько эта вода закипит. Так, ну вот я переставил камеру поближе, уже приготовил секундомер на телефоне. Здесь у нас налит ровно литр воды. Сейчас я покажу, чтобы все было по-честному. Вот тут в кастрюле есть такая шкала. И вот мы видим налит ровно литр воды. Сейчас я закрываю кастрюлю крышкой, включаю максимальный огонь. Именно на максимальном огне мы всегда делаем эти тесты. И включаем секундомер. На монтаже, конечно же, я все это дело ускорю, чтобы вы долго не ждали. Но в результате мы увидим реальное время, за сколько закипит этот литр воды. Пока ждем. Кастрюля уже начала издавать шум, вода закипает. Вот, ну в принципе да, уже считаем, что вода у нас кипит. Выключаем. И у нас получилось на секундомере 5 минут 20 секунд. Ну, на самом деле, я пока говорил, эти 20 секунд у нас прошли. То есть, в принципе, можно сделать вывод, что вот литр воды в домашних условиях закипел ровно за 5 минут. В принципе, хороший результат. Я уже не помню в тех старых видео, какие там были результаты тестов. Ну, вот здесь у нас вот такой вот результат. Литр воды закипает за 5 минут. Плита немного остыла, и я еще вот под конец хотел показать, как она складывается. Да, в принципе, складывается она точно так же, как и раскладывается, только в обратном порядке. Достаем баллон. Складываем ножки. И поворачиваем, чтобы механизм зашел в середину. Крышку закрываем. Все. Складываем в чехол. Вот такой вот полезный портативный девайс. Ссылку на него я оставлю в описании. Если остались какие-то вопросы, задавайте в комментариях, я обязательно всем отвечу. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписался. Всем пока, до встречи в новых видео.